Здравствуйте, дорогие читатели! Сегодня мы говорим о храпе и апное. И у нас в гостях лор-врач, сомнолог Владимир Пак. Здравствуйте. И первый наш вопрос: а правильно ли мы вообще спим? То есть какие должны быть условия для того, чтобы человек высыпался и не получал какие-то негативные последствия после ночного сна? Если вы спите крепко и высыпаетесь, значит вы все делаете правильно. В настоящее время, как ни странно, ограничений все меньше. То есть если раньше были советы спать на спине, кто-то советовал спать на правом боку, чтобы на сердце меньше давило, кто-то говорил, надо спать на животе. То есть вот таких стереотипов все меньше и меньше. И самое важное, чтобы вы высыпались. Это основной такой критерий. Да, а вот если вы не высыпаетесь, тогда уже надо условия где-то корректировать, подгонять. То есть, возможно, слишком жарко, возможно, холодно, возможно, постель слишком мягкая, твердая, может быть, одеяло легкое, может быть, тяжелое. То есть, это все индивидуально. Мгм. То есть нет таких каких-то стандартных норм, как должна расположена быть подушка, какое должно быть толщины одеяла? К счастью, таких норм нету. Да, главное, чтобы это вам нравилось. Мгм. Тогда давайте перейдем к основной нашей теме, к храпу. Скажите, есть ли какое-то определение, что такое вообще храп? Если мы говорим именно о храпе, это чисто звуковой феномен, да? Громкий сон. Другой вопрос, что храп бывает двух видов. Это просто храп, громкое дыхание во сне, а бывает храп с остановками дыхания, что является уже болезнью. Мгм. Вот храп без остановок дыхания мешает, наверное, не самому человеку, а его, скажем так, партнеру, да? Вот с каждым годом, с каждой моей консультацией, с каждой беседой с пациентами я начинаю думать о том, что храпят все. Возможно, не каждую ночь, но часто. И если храп не мешает вашему соседу по кровати, то я думаю, что его можно не трогать. Мгм. А вот с храпом, с остановками дыхания надо обращаться к врачу. Да, потому что это не только вот то, что мы видим остановки дыхания, но это и очень много последствий, которые, казалось бы, абсолютно не связаны с этими остановками. Например, ночные походы в туалет. Это как результат остановок. Либо повышение давления по утрам, дневная сонливость. То есть симптомов очень много. И мы даже, наверное, сегодня с вами поговорим о более отдаленных и серьезных последствиях. Да, расскажите, пожалуйста. А, Буквально недавно я такую информацию прочитал, что в Европе храп средней и тяжелой степени, подтвержденный, диагностированный и без лечения, может являться причиной отзыва водительской лицензии у человека. Потому что по статистике до 20% аварий происходят именно по причине того, что у пациента имеется храп с остановками дыхания и, как следствие, дневная сонливость. Например, радует, что в Кыргызстане некоторые частные горнорудные компании начали обследовать своих водителей и не допускать к работам пациентов с храпом. Но после начала лечения они могут продолжать работу. Мгм. Давайте немножко вернемся и расскажем, почему происходит храп с остановками дыхания. Что у человека не так с организмом, грубо говоря? Ну, вообще, многие говорят, что храпят с молодости и когда были худые. Однако, как правило, пусковым механизмом является повышение веса на 5-10 килограмм. Жир, потому что откладывается не только у нас на животе, но и в области шеи. Сдавливает глотку. И если человек раньше храпел, но остановок дыхания не было, потому что оставался какой-то резерв для воздуха, для прохождения воздуха. После того, как диаметр глотки сузился, язык западает, и человек уже, когда расслабляется, уже не может сделать вдох. Происходит остановка дыхания. Какие еще причины храпа Вот первый пусковой механизм – это набор веса. Однако считается, что причин у храпа несколько. Первое – это плохое носовое дыхание, какие-то проблемы внутри носа. Второй причиной может являться именно звукового феномена повышенная подвижность от мягкого неба, язычок, про который все говорили лет 20 назад. Третья причина
Это может быть смещение нижней челюсти к сзади, потому что наш язык, корень языка прикрепляется к челюсти. И, возможно, вы видели людей, у которых сама нижняя челюсть либо поменьше по размеру, либо несколько смещена к сзади. И вот у них храп, как правило, возникает чаще. Есть, конечно, редкие причины, это аномалии надгортанника, но в реальности встречается совокупность одной, двух, трех причин. То есть это может быть плохое носовое дыхание, плюс повышенный вес, либо и плюс подвижность мягкого неба. Тогда мы имеем пациента, у которого есть и храп, и остановки дыхания. Остановки дыхания очень опасны. А человек, храпящий, сам осознает, что у него происходят остановки дыхания? Вот человек просто храпящий иногда замечает свой храп. Обычно пациент рассказывает, что вот он начинает засыпать, расслабился, закрыл глаза и вот такой вот звук, да, услышал. Но это не остановка дыхания, это просто звук. Что же касается остановок дыхания, как правило, пациенты вообще не помнят свой сон, как они просыпались, хотя если посмотреть со стороны, и вот партнеры, жены рассказывают, что человека толкают, он просыпается, открывает глаза, переворачивается, но он эти эпизоды абсолютно не запоминает. Это, как знаете, примерно, возможно, вы видели людей, которые вот клюют носом сидя, да, немножко вот такие. Если вы их подтолкнете и спросите, он абсолютно не помнит вот эти несколько секунд, которые он спал. Там что-то похожее. Ну, то есть я пытаюсь понять, человек может ли сам осознать, что ему нужно к врачу идти? Вот, к большому сожалению, люди обычно не понимают, что им нужна медицинская помощь. Я всегда это сравниваю и провожу аналогию, наверное, с ситуацией с повышенным сахаром, с повышенным давлением. Когда есть симптомы, есть болезнь, ну, человека это особо не беспокоит, и, в принципе, он не придает значимости этому. Человека могут беспокоить другие симптомы, не именно остановки, а вот проявление остановок, последствия. И это самый первый, наверное, такой частый симптом, это когда человек спит 8-9 часов и не высыпается. Когда он просыпается, и особенно первые полчаса бывает сильная головная боль, разбитость, усталость. Люди говорят, как будто всю ночь работал, да, вот вроде бы спал, а вот ощущение всю ночь работал, нету вот этой свежести, утренней бодрости. Следующее проявление – это дневная сонливость. То есть, когда вот особенно в обед, к вечеру безумно хочется спать, люди засыпают даже, знаете, да, те пациенты, которые храпят и водят машину, они часто засыпают на светофоре. И именно таким сигнале, да, когда зеленый свет загорается, 2-3 секунды они не едут. Скорее всего, они уснули. Потом есть также другие проявления. Это повышение давления, постепенный набор веса. Часто пациенты говорят, я ем вроде бы так же, образ жизни такой же, а каждый год плюс 3-5 килограмм расту. И получается, что за 5 лет это плюс 20 килограмм, да, уже? Было 90, стало 110. Это тоже одно из проявлений. У мужчин это снижение либидо, снижение потенции, повышение давления. И, к счастью, сейчас кардиологи очень активно знают и понимают, что такое храп с остановками, потому что многие пациенты обращаются к кардиологам с аритмиями, с перебоями в сердце, с блокадами. И при обследовании кардиолог видит изменения в сердце, он понимает, что, возможно, там есть остановка. Расскажите, пожалуйста, вот подробнее, чем вот эти остановки дыхания, как они вообще выглядят, что происходит при остановке дыхания в организме и чем это опасно, чем чревато? Вот когда человек только засыпает, он дышит ровно, вдох делает, выдох, потом он засыпает глубже, мышцы расслабляются сильнее, в том числе мышцы глотки, языка. И в какой-то момент язык наш западает и перекрывает дыхание. И человек такой и не может сделать вдох, и раз не дышит, не дышит. Уровень кислорода в крови снижается. Вот мы помним, да, с ковида слово сатурация, когда нормой считалась 95-96, ниже 93 это госпитализация уже была в инфекционную больницу. И вот у моих пациентов кислород снижается не до 93, он может снижаться и до 50, и до 40. Падает, падает. И когда мозг понимает, что ему не хватает кислорода, он пробуждается. И человек такой дышит, не дышит, и потом
такое вскрапывание и звук. То есть микропробуждение. Получается, организм сам себя разбудил, чтобы не задохнуться. И потом опять человек засыпает. И вот таких остановок за ночь у человека может быть 300-400. Получается, каждую минуту человек пробуждается. И вот это кислородное голодание как влияет на внутренние органы? Вот у здорового человека при сатурации 70 считается, что происходит потеря сознания. Я пациентам объясняю так, что если вот здоровому человеку одеть пакет на голову, перекрыть доступ кислорода, то на уровне 70 он потеряет сознание. Получается, что наши пациенты каждую ночь там, по много раз, по 100 раз за ночь теряют сознание. Есть несколько основных рисков вот этих остановок дыхания. И вот когда сатурация падает до 50, иногда и до 40%, вот именно в этот момент получается, что и сердечные мышцы, сердцу не хватает кислорода, и тогда может быть инфаркт. Либо и мозгу также не хватает кислорода, сатурация-то низкая, и могут быть инсульты. Это таких два явных и грозных вероятных последствия. К какому врачу обращаться, если вы поняли, что у вас происходит остановка дыхания во сне? К сожалению, пациенты часто начинают с уролога, если ночью в туалет встают, связывают это с простатитом, и либо пытаются лечить у терапевта другие последствия, такие как повышение давления, а обращаться нужно лучше к сомнологу, либо к пульмонологу, врачу, который занимается именно храпом и остановками дыхания, либо к кардиологу. К счастью, в нашей стране с каждым днем все больше врачей, которые знают, что это такое, и умеют диагностировать, как минимум направлять, лечить. Конечно, можете ко мне обращаться, если у меня очередь большая, чуть-чуть подождать, либо кардиолог, пульмонолог. Но важно, чтобы этот доктор, это может быть даже невролог, понимал, что такое храп и остановки дыхания. То есть это такой основной критерий при выборе врача, чтобы он был в теме, грубо говоря? Да, потому что, понимаете, у каждого уже свое восприятие мира, у психиатра свое, да, у лор-врача, то есть лор-врач видит прежде всего проблему в носу, которую надо прооперировать, проблему в миндалинах, которые надо удалить, ну, либо язычок, который надо отрезать. Эндокринолог может видеть гипотиреоз, да, то есть какие-то последствия. А если тот же самый эндокринолог понимает, что это такое, он, даже если у него нет технических возможностей обследовать, может перенаправить туда, куда надо. Потому что часто я являюсь 4-5 врачом, к которому приходит пациент. Какими методами вы лечите? Мы всегда помним, что то, что хорошо диагностируется, хорошо лечится. И поэтому сначала мы проводим диагностику. Есть специальные мониторы, которые в течение ночи записывают дыхание, фиксируют все остановки дыхания и записывают сатурацию. Я сопоставляю и после этого уже определяю, какой метод лечения больше подходит данному пациенту. Например, если это легкая степень, и человек может немножко изменить свой режим питания и похудеть, либо больше ходить пешком, я могу оставить под наблюдением, дать какие-то рекомендации по режиму сна, по постепенному снижению веса и наблюдать. Если есть конфликты в семье из-за храпа, там приходится использовать более активное лечение, возможно, даже СИПАП-терапию. А при средней и тяжелой степени там обязательно нужна СИПАП-терапия. Это сон вместе со специальным аппаратом и маской. Аппарат следит за вашим дыханием, когда он фиксирует остановку, то добавляет воздух. То есть ничего удалять, вырезать не нужно? Вот бывают пациенты, у которых есть несколько проблем. И нос плохо ужасно дышит, который нужно оперировать, и есть храп тяжелой степени. Да? Я на опыте убедился, и консультируясь с зарубежными профессорами, что безопасней сначала начать СИПАП-терапию, стабилизировать пациента, а потом уже проводить какую-то операцию. Потому что, к сожалению, у пациентов, у которых есть остановки дыхания во сне, очень высокие риски погибнуть после наркоза. И в нашей стране это регулярно, не часто, но в год я могу сказать, что больше 3 эпизодов точно происходит, когда вроде бы здоровый человек, обследованный, приходит на операцию и после наркоза погибает. То есть пациенты с остановками дыхания
могут давать остановки после выхода с наркоза. И тогда их не успевают спасти. Допустим, в американских рекомендациях по анестезиологов первым методом обследования по предоперационной подготовке пациента на общий наркоз идет обследование на храп. То есть если для нас это общий анализ крови, мочи, рентген, кардиограмма, да, допустим, стандартный метод, у них самым первым пунктом идет обследование на храп. И если есть остановки дыхания, то либо операция откладывается, либо наркоз ведется совершенно по-другому. Мгм. А вот от самой остановки дыхания можно умереть? Ну, именно непосредственно от остановки нельзя умереть, поэтому мы и не слышим, что от остановок кто-то умер. Вы никогда не услышите. А вот вы всегда можете услышать, что какой-то человек, чаще это мужчина, ночью умер, да? Вот там, скорее всего, была остановка и инфаркт, либо инсульт. Ну, либо вы можете услышать, что он ночью от инсульта умер или от инфаркта. Вот там можно предполагать остановку. У нас есть вот национальные традиции. Это когда человек, ну, обычно это байке за 40, за 50 лет, с животиком, идет на той, активно гуляет, танцует, выпивает, а потом ночью погибает, да? Потому что у них были остановки, но за счет алкоголя, переутомления они усилились, они погибают. И один из советов, который я даю своим пациентам, которые еще не начали лечение, даже если они идут куда-то в гости, даже если они принимают алкоголь, не ложиться сразу после того, как они закончили пить. Немного протрезветь, а потом засыпать. Как интересно. Какие-то вы еще могли бы дать советы? Наверное, самим пациентам советы особо нет смысла давать. А вот я всегда призываю родных, это жен, матерей, наблюдать. Если они видят какие-то симптомы, то обязательно, иногда даже насильно приводить на обследование. Лучше перестраховаться, обследоваться и вылечиться. Очень многие люди иногда чувствуют сонливость при поездке даже на Иссык-Куль, но связывают это с тем, что просто где-то устал, это вот мой особенности организма. А на самом деле это очень такой важный звоночек, что, возможно, есть остановка и что надо уже пора лечиться. У меня есть пациенты, которые не могут доехать до Иссык-Куля без остановки. Они примерно в Кемине, да, это где-то 100 километров, съезжают на обочину, спят 15 минут и дальше едут. У меня был пациент, водитель маршрутки в Бишкеке, который засыпал. И, то есть мы можем предполагать, да, насколько это может быть опасно. У меня есть пациент, который 2 раза попадал в ДТП, есть пациенты, которые слетали с дороги, и только после этого приходили ко мне. Хотя этого всего можно было бы избежать, если вы правы, если иметь какие-то представления, быть настороже и заранее уже обследоваться и лечиться. Для мужчин все четко. Мужчины после 40, вы знаете, да, у них тестостерон немножко снижается, они начинают набирать вес. Как правило, появляется машина, двигаться уже надо меньше и набор веса. Я всегда напоминаю мужчинам, что вот эти остановки дыхания, они снижают тестостерон. И как, это же мужчина остается мужчиной, пока есть тестостерон. И поэтому лучше убрать остановки, чем потом лечиться. Давайте поговорим про храпящих, которые храпят без остановок дыхания. Вот вы в одном из интервью давали советы, там, шарики от тенниса, да, мячики от тенниса привязывать на спину, чтобы не ложиться на спину, переворачиваться на бок и не храпеть. Какие-то еще существуют подобные вот рекомендации, методы? Да. Вот совет, это называется позиционное лечение, когда я советую пациентам спать на боку или на животе. Этот метод эффективен только в том случае, если человек храпит только на спине. Многие жены интуитивно это делают, да, толкают партнера в бок, чтобы он перевернулся. Если человек храпит в любом положении, этот метод не работает. Метод заключается в том, что сделать так, чтобы человеку было неудобно спать на спине и чтобы он привык спать на боку. Это такой, я насколько понимаю, народный метод, когда действительно между лопаток на футболке или на пижаме делается кармашек, и туда помещаются мячи от большого тенниса. Чтобы человек, когда лежит... То есть многие хотят
спать на боку, понимают это, засыпают на боку и ночью в течение сна переворачиваются на спину. И вот в этот момент мечи должны вот мешать им спать. Второй совет, я думаю, что прежде всего необходимо соблюдать режим сна. Когда человек не высыпается, он всегда будет переутомляться и храпеть. То есть если человек спит 4 часа в сутки и устает, то он однозначно будет храпеть. И храпеть сильнее. Поэтому нужно высыпаться хотя бы от 6 до 8 часов индивидуально, да, кому сколько необходимо. И если человек не выспался, и вот бывает днем такая сильная сонливость, я всегда советую минут 15-20 подремать, поспать. То есть не уходить в глубокую фазу сна, чтобы потом болела голова, чтобы была бессонница, а именно просто подремать и немножко подзарядиться. Вот это такие хорошие моменты, которые могут улучшать жизнь. Моя, наверное, цель, мечта, чтобы люди понимали, что храп с остановками это опасно. Мы понимаем, что надо мерить давление, да, и пугаемся, когда оно повышенное. Но мы почему-то не пугаемся, когда видим у родных остановки. Мы можем спасти очень много людей, очень много своих родных, просто пройдя какую-то консультацию, обследование. Это первый момент. Второй момент, я за то, чтобы все водители коммерческого, как минимум коммерческого транспорта в обязательном порядке обследовались. Особенно водители фур, потому что это опасность, ладно, для его жизни, но это еще и опасность для общества, да? Все водители автобусов, каких-то маршрутных такси также, я считаю, что должны обследоваться. Потому что у них сидячий образ жизни, они могут полнеть, и они могут засыпать, и то есть их болезнь может погубить 10-20 человек. Ну и, наверное, я не знаю, честно говоря, режим работы водителей, но я думаю, что у них должен быть очень хороший режим, они должны высыпаться. Потому что как-то я слышал, я не могу сказать, насколько это правда, что водители наших автобусов приезжают домой в 12 в час ночи и в 5 утра снова уходят на смену. Я думаю, что это недопустимо, потому что это опасно и для них, и для людей.